Теперь дальше смотрите. Запомните, я эту ночь, всю ночь бомбили. Всю ночь я не отдыхал. Всю ночь бомбили. Я не мог успокоиться. Плакал. Владыка, ну что, неужели ты не хочешь, чтобы я дальше благовествовал? Неужели спасения не будет? Понимаете? Я плакал. Вы что думаете? Слезы не имеют веса, они большой вес имеют. Они очень большой вес имеют. Души, которые покинули тела, они невинны. Вы хотите, чтобы на Украине все принимали участие в войне. Значит, всех можно наказать. Вы же закон создали. Женщина, уже пожелай, а ей повестка пришла на войну. Вы что там, министры? У вас это все в порядке. Верховная Рада, у вас все в порядке. Начальник военкомата, у тебя все в порядке. Пожилой женщине повестку отправили. Она жизнь прожила, не знала, что будет женщины воин. Она не знала. Она не смотрела ваши фильмы, она не смотрела, что израильские, американские женщины воюют. Она не смотрит, она в селе живет. Она живет в селе, корову знает, овец знает, сыр может взять, масло может взять, колбасу. Она это может делать. Ей некогда смотреть ваше кино. Ей некогда смотреть вашу политику. Не время на это нету. Ей повестка приходит, она смотрит, не может понять. Вы что там все это... Может быть, вас это набирают в Верховную Раду из психбольницы, а? Откуда вас? Кабинет министров вас откуда выловили, а? Где вас выловили? И посадили решать вопросы Украины. Вы что думаете? Вы сколько будете обманывать президента Украины? Сколько вы будете его обманывать? Он под защитой. Он просто всю жизнь играл. Он роль играл. Что происходит на земле? Он показывал долгое время. Он научился играть роль. И сейчас он показывает, что происходит. Он показывает. Потому что Бог через него вам открывает глаза. Понимаете? Он не возрожден свыше. Он свыше не возрожден. Он не знает ни Духа Божьего, ни Духа Христова, ни Духа... Он не знает, он другому научен. Как Искариот был свой путь, у Каина свой путь, у каждого свой путь. У царя Давида тоже путь, сколько он сделал зла. У Савла, который стал Павлом, сколько крови пролил, сколько он издевался, а стал великим апостолом. Вот и Зеленского поставил. И у вас власти нету над ним. И убить не можете, и ничто сделать не можете, потому что Бог решает. Бог. Все в руках Божьих. А вы только там, кабинет министров, кто вы там такие? У вас проблемы. Я вам говорю, у вас, министры, проблемы. Верховная Рада, у вас проблемы. Вы уничтожаете речь украинскую, уничтожаете речь. Вы как будто по-украински говорите, а вы слышите, что вы говорите. Вы слышите, какие духи в вас находятся? Где вас научили этому всему? Я, да, неграмотный. Я неграмотный человек. Но кругом же вы грамотные люди. Вы что, не видите, что происходит? Приходит мне приходит сообщение, столько-то долларов нужно заплатить, за границу ехать. Это что за больные находятся в Фейсбуке, в Ютубе, в разных местах? Что за больные? Кто создает эти программы, что я должен столько-то долларов заплатить и поехать за границу? Вы что, больные, что ли? Я так хожу, бесплатно повсюду хожу. Вы что? Вы вообще
вообще программу, когда создаете там компьютерщики, вы хоть соображаете что-то? Слушайте дальше. Один с другим лежат плотно. А вот дальше. Как крепкие щиты великолепие, они скреплены как бы твердую печатью. Видите? Как щиты, печатью. Надо куда никакой атом, ничто не проникнет. Ничто не проникнет. Понимаете? Уничтожить невозможно. Дальше. Один с другим лежат плотно. Отцепились и не раздвигаются. Вот каждый волосок на теле. Каждый волосок на теле. Это тот же самый щит. Тот же самый щит. Понимаете? За каждый волосок у Бога щитом. И как ваша пуля, как ваше зло, как может проникнуть, если у меня здесь волоса есть? У меня есть волоса, понимаете? Они как щит, эти волоса у меня как щит. Вы что? Дальше. Они один с другим лежат плотно, сцепляясь и не раздвигаясь. От его чихания показывается свет. Глаза у него как ресницы зари. Понимаете? Что ваша молния для него? Для него молния ничто, понимаете? Если он чихает, показывает свет, от чихания у него свет выходит. Свет. Освещает кого? Падших ангелов, служебных духов и детей, которые называют себя мы Христовы, мы Божьи, мы Духом Святым двигаемся. Чиханием. Вот слова выходят. И вы их не понимаете, они для вас чихание. Один кричит: что ты там еле-еле говоришь, тебе микрофон здесь нужно прилепить. Другой пишет: ты что там кричишь, тише говори. Вы себе разберитесь, что внутри вас. Кто мешает вам услышать Слово Божие? Бог же у вас в сердцах. Я разговариваю с Богом, который внутри вас. Я разговариваю с Господом, который внутри вас. Я разговариваю с Духом Святым, который внутри вас. Внутри вас это находится. Отец, Сын, Дух Святой внутри вас. И внутри вас дает вашему сердцу власть над духами. Внутри вас дает уму, Духом Христовым власть над падшим ангелом. Внутри вашей совести дает мудрость, власть над вашим окружением. Души живые. Все звери, птицы, животные, души живые должны покоряться вам. Пресмыкающие души живые должны покоряться. Все должно вам покоряться Духом Святым. Все из Духа Святого взято. Словом Божьим отделено святой тьмы и дана власть кому? Господу. Понимаете? И здесь как раз от его чихания показывает свет в глазах у него, как ресницы зари. Понимаете? Замечайте, насколько сильно это каждая голова покажет. Духом их не труд, падшим ангелам их не труд, и падшим детям, это падшие, они отказались исполнять слово, они создают свою. И получаются монстры. Земля наполнена монстрами. Понимаете? Вы же там в Америке сказали, что у вас вампиры там мутанты. У вас. Это ваши леди, американцы, вампиры и мутанты.
А? И еще там оборотни какие-то. Это же вы создали ваши фильмы. Американские, европейские, ваши фильмы. И вы хотите эту гадость принести на Украину? Вы что? Вы уже проиграли. Слава тебе, владыка, что ты открываешь, что Америка, Европа и прочее, не возьмете в Украину. Она как благоухание вас воспитает. И за все слава Отцу, Сыну и Святому Духу на веки веков. Аминь.